ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Все самое важное за эту неделю. Первый случай коронавируса подтвержден. 7 человек находятся в боксах. Итог за пятидневку. В боксах инфекционки уже 8 человек. Меры поддержки. Кого из предпринимателей они спасут? И самоизоляция. Инструкция к применению. Смотрите прямо сейчас. По предварительному первичному тесту в Ухте обнаружен один пациент с коронавирусной инфекцией. Пожилая женщина 24 марта была выписана из республиканской больницы, где на данный момент выявлен очаг заболевания. Таких же по Ухте оказалось 35 человек, все контакты отрабатываются. До тот момент, когда они выписывались, не было даже информации, что в Сыктывкаре, в КРБ есть ковид. Тогда у них тоже эта информация. Если бы эта информация была, естественно, они бы их не выписали бы. Но только одна из бывших пациенток КРБ 1 апреля была госпитализирована в Ухтинскую городскую больницу. Вчера пришел первый тест ее анализов, который дал положительный результат. Женщину перевели в инфекционное отделение, в отдельный бокс. На сегодняшний день ее состояние удовлетворительное. То, что сегодня этот человек не подключен ни к кислороду, ни к ИВЛу, говорит о том, что это не тяжелая форма. Это легкая форма, что человек действительно, да, вот у меня появилась, то есть она излечима. В боксах находится ее соседка по палате и женщина из деревни Лайково, также проходившая ранее лечение в Сыктывкаре и также с симптомами, присущими новому коронавирусу. У этих двух пациенток тест не дал положительный результат. Лабораторные исследования первой пациентки скоро поступят. Точных данных по времени ожидания, к сожалению, нет. Этого человека берут пробы и отправляют в Сыктывкар. Если анализ показывает, что тест-система показывает, что отрицательно, то есть нет коронавируса, оно возвращается, его лечат обыкновенно от всего. Если там появляется подозрение, эти тест-системы отправляют или в Новосибирск, или в Москву. Вы прекрасно сегодня понимаете, что сегодня вся Россия вот так вот заслана и все. Мы на сегодня, да, где-то дня на 3-4 опаздываем с тестами. Терапевтическое отделение теперь закрыто, там проводится дезинфекция, дезинфицирует и весь корпус, в котором находится данное отделение. Всех пациентов из первой терапии уже вчера перевели в инфекционное. Все они проведут там минимум 2 недели. Здоровых по истечению этого времени будут выписывать. Медики, работающие в инфекционке, будут временно проживать в отделении наркологии. Такое решение приняли для недопущения распространения вируса, если нулевой пациент все же будет определен по результатам анализов. Также мэр Ухты отмечает, что в город с визитом приедет инфекционист. Он проинспектирует помещение будущей лаборатории для первичных тестов. Уже все проект, а он сейчас приедет, он посмотрит само помещение, что нужно, необходимо сделать, делаем проект, и там будет у нас лаборатория. То есть это вот оперативно будет? Это уже здесь, на месте, мы будем сами делать. Таких лабораторий, вот и глава озвучила, когда проводился лектор, в Сыктывкаре их будет 3 или 4, будет в Ухте наш этот курс обслуживать, и будет такая лаборатория в Воркуте Северной. А вот в больницу будут госпитализировать только ухтинских больных. Также на Крахале начинается ремонт под нужды обсерватора. Его подготовят к середине недели. Но стоит отметить, что в него будут помещены только те, у кого вирус не подтвержден, но кто мог контактировать с заболевшими. Магомед Османов просит всех предельно внимательно отнестись к рекомендациям Всемирной организации здравоохранения, а также к требованиям режима повышенной готовности. В субботу-воскресенье походил по городу, поездил, посмотрел. Ну, включите вы голову, действительно, поверьте. Мы сегодня говорим о том, что это нас обойдет. Нет, оно нас не обойдет. Мы должны понимать, что оно к нам придет. Когда придет, лучше бы, конечно, поздно. А когда он к нам придет, это от нас с вами зависит. Как мы сами себя будем беречь, так же мы и город сбережем. Ради недопущения распространения инфекции были отменены и автобусы, но люди продолжают нарушать рекомендованный режим. Что же касается доставки работающих до их рабочих мест, выход есть. Работодателям на заметку. Вы знаете, друзья, каждая организация должна обеспечить подвоз своих сотрудников. Вот у нас сейчас освободился транспорт, который ездил по городу. Идите к ним, заключайте с ним договор на перевозку ваших сотрудников, он будет вас возить от точки А до точки Б. И тем более, я говорю, это не просто так. Вы знаете, что выделены средства для борьбы.
Вот эти затраты, которые вы сделали в части доставки транспорта своих людей, эти договора, которые будут, вы соберете эти затраты, уважаемые, вот столько я потратил на то, что они будут вам возмещены. Также мэр Ухты отметил, что если в городе все же будет выявлен очаг заболевания, он, как председатель комиссии по чрезвычайным ситуациям, ведет официальный общемуниципальный карантин. То есть правила, которые действуют на сегодняшний день, будут ужесточены. Мы выясняли количество людей, которые были в связи с тем, что появилась информация, что и в КРБ обнаружились больные ковидом. Мы запросили через поликлинику тех людей, которые были за этот промежуток времени с 20 по позавчерашний день выписаны с КРБ, Коми республиканской больницы. Получили список из 35 человек. Ну и когда начали анализировать вот этот список, у нас появилась фамилия, которая была выписана 24 марта, была выписана с Коми республиканской больницы, и 1 апреля попала у нас в Ухтинскую городскую больницу с подозрением на пневмонию. Была уложена в первой терапии, и в палате вместе с ней находилась еще одна женщина. Вчера пришла информация, что предварительно, еще раз говорю, предварительно тест-система дала положительное заключение. На сегодняшний день точно, что она болеет, у нас информации нет, и нет такой информации. Она направлена в Москву. Если когда будет подтверждение, тогда, конечно, мы уже скажем, что у нас в Ухте появился уже нулевой заболевший. Но так как информация эта была, предприняты были вчера, начиная со вчерашнего дня, это где-то число с 15, мы до 12 часов ночи проводили мероприятия, связанные с недопущением распространения этой больницы по Ухтинской. То есть были переведены... у нас еще одна женщина, тоже такая же выписанная оттуда с КРБ, это Слайкова, тоже там же в Ухтинской больнице, с теми же подозрениями. Поэтому на сегодняшний день двое с подозрением, которые не подтверждено, и одна, которая лежала с ней контактно, они сейчас лежат в отдельном боксе инфекционного отделения Ухтинской городской больницы. И практически всех тех, которые лежали в первой терапии инфекционной Ухтинской городской больницы, мы переводим в полностью инфекционное отделение больницы. Поэтому они будут изолированы полностью. И уже с 9 часов началась обработка дезинфицирующими средствами полностью первого терапевтического отделения Ухтинской городской больницы. На сегодня решается вопрос о том, чтобы тех сотрудников больницы, которые работали и вчера вместе с этой женщиной, и сегодня, которые там в смене, каким образом они будут тоже изолированы, они останутся там. Решаем вопрос о том, где мы их будем размещать на ночь. Сотрудники инфекционного отделения, для них нашли место, это наркология у нас, где прямо напротив, там мы полностью освобождаем. То есть эти сотрудники инфекционного отделения будут жить у нас в самой наркологии. Такие же мероприятия мы проводим и по детской больнице. На сегодня по детской больнице никаких случаев нет, но тоже мы там ее тоже по поручению данным штабом тоже ее разделяем на чистую и грязную. То есть мы там будет тоже поставлено чтобы не доходили, не доступали вот этим образом тоже в плане это мероприятие по недопущению. На сегодняшний день по детской больнице никаких вопросов у нас нет. Уже со вчерашнего дня, я же говорю, мы где-то в 12 мы ушли и с Роспотребнадзор, и Горздрав, Светлана Владимировна, Пешкова поликлиника, где-то до 12 часов мы обрабатываем, совместно с полицией обрабатываем эти контакты, где они проживали, тем более там мы знаем, что у этой женщины контакта, у нее дочка и внук 28 лет, но в любом случае они предупреждены, они находятся в полной изоляции. Будем проводить полностью дезинфекцию подъезда, домовой территории, так что мероприятие мы принимаем, чтобы, дай бог, чтобы оно, конечно, не подтвердилось, но если вдруг, чтобы дальше уже оно не пошло, все мероприятия мы проводим.
Мэр Ухты отчитался о ситуации с коронавирусом на 7 апреля. Напомним, вчера, 6 апреля, стало официально известно, что у одной ухтинки, ранее проходившей лечение в республиканской больнице, первично подтвердился диагноз COVID-19. Женщину перевели в отдельный бокс инфекционного отделения. Также все отделение находится в инфекционке. Здоровых будут выписывать по истечению 14 дней. Вчера в боксах находилось 3 человека с подозрением. Сейчас количество увеличилось вдвое. Из 3 вчерашних одна была в контакте с этим человеком, и 3-я это Слайкова. И за вчерашний день еще прибыло 3. Все эти 3 тоже они были выписаны из республиканской больницы после 20 марта и с температурой поступили к нам в УГБ. Их тоже положили в отдельные боксы, взяли тест-анализы и отправились, только ждем результата. Поэтому на сегодняшний день у нас 6 человек, которые лежат изолировано. Из этих 6 только у одной пока подтвержденный тест. 5 апреля начались меры по предотвращению распространения инфекции. Корпус, в котором находится первое терапевтическое отделение, был обработан еще вчера. Полностью все было обработано. Вчера также была обработана и подъезд дома, где вот женщина это проживала, сделали это все. Поэтому на сегодняшний день все необходимые мероприятия, они согласованы с руководством Роспотребнадзора. Все, что необходимо делать, ФГУП, дезинфекция работает. Поэтому здесь тоже все необходимые мероприятия, все необходимое мы делаем. Весь медперсонал предварительно 2 смены, которые работают в инфекционном отделении, будет изолирован на территории Ухтинской городской больницы. Для их проживания готовят наркологический корпус. Ежедневно у них будут браться анализы на коронавирус. Также мэр отметил, что обсерваторы, которые готовят в Ухте, предполагаются для здоровых, проконтактировавших с заболевшими. Предварительно людей с легкой формой заболевания будут лечить дома, но их домочадцев изолируют в обсерваторы. Как и вчера, Магомед Османов отметил, что готов ввести в муниципалитете режим карантина с перекрытием дорог и обработкой автомобилей на въезде. Такого поворота событий следует ожидать при возникновении первого очага заболевания, если больные люди массово начнут заражать здоровых в пределах одного учреждения. 8, 10, 12 – это все, это уже внутри пошел распространение. Вот это называется очаг. Если хоть один такой очаг появится, 100%, что оно будет перекрыто и карантином, и все остальное. Также мэр Ухты отметил, что направление в нашу городскую больницу зараженных коронавирусом из других муниципалитетов с ним не обсуждалось, но он будет настаивать на своей точке зрения – лечить в УГБ только местных. Напомним, это не только город Ухта, но и все поселки, включенные в состав муниципального образования. Тот случай, когда отсутствие новостей уже хорошая новость. 8 апреля на территории Ухты до сих пор нет лабораторно подтвержденных случаев коронавируса. В инфекционном отделении горбольницы в боксах находится 6 человек с подозрением на заболевание. У одной из этих пациенток был положительный первичный тест. По словам мэра Ухты Магомеда Османова, специалисты говорят о том, что лабораторный анализ этой женщины может быть и отрицательным. Так что пока у нас нет нулевого пациента, состояние всех 6 удовлетворительное. Что же касается медиков. Части тех, которые именно с этими людьми, которые в 6 боксах, естественно, они как бы находятся в изоляции. Находящиеся в корпусе с первой терапией отделения тоже закрыты на карантин. Кардиология, травматология, лор, неврология и реанимация. Это все как бы считается грязным, где полностью будет карантин, то есть доступ туда и выпуск оттуда, он будет строго ограничен на 14 дней. Часть отделений считаются условно чистыми. Это вторая терапия, в которой теперь заканчивается ремонт, онкология, хирургия, административный корпус и реанимация. Там карантин не действует. Если вдруг карантин будет введен на всей территории муниципалитета, проверять будут не только приехавших на автотранспорте, но и на поезде. Там будет стоять и блокпост, и санитарная обработка приезжающих, которые вышли. То же самое, у них документ, с какой целью приехали в город. Если вы вернулись откуда-то из поездки в город, то, пожалуйста, ваши координаты, просим вас быть на самоизоляции строго.
Мэр Ухты еще раз отмечает, что если вдруг введут карантин, условия самоизоляции будут ужесточены, поэтому лучше стараться соблюдать предписания сейчас, не доводя до карантинных мер. Также градоначальник просит сообщать о тех, кто не соблюдает режим самоизоляции, приехав из опасных регионов. Не только из-за границы, но и из Москвы, Питера в список попадает даже Сыктывкар. Напомним, на сегодня в регионе с подтвержденным диагнозом COVID-19 уже 119 человек. Большая часть из них в столице Коми. В России разработаны меры по поддержке малого и среднего предпринимательства в условиях пандемии коронавируса. Как всем стало понятно, сожрет болезнь не только часть здоровья населения, но и часть малых и средних предприятий. В этих обстоятельствах было принято решение поддержать предпринимателей. Создан список самых пострадавших, которым помогут в первую очередь. В него вошли 22 отрасли. Для них в приоритетном порядке доступны полгода отсрочки от страховых и налоговых выплат, кроме НДС, отсрочка по кредитам субъектам малого и среднего бизнеса, расширение возможностей для получения кредитов по льготной ставке и ряд других мероприятий, с которыми можно ознакомиться на официальных сайтах. Также в Коми разработаны свои меры. Сумму, которую потратят на них, озвучил временно исполняющий обязанности главы. На эти цели из бюджета республики выделено 470 миллионов в поддержку малого и среднего бизнеса. Меры необходимые. Они, по мнению руководителя Ухтинской торгово-промышленной палаты, реально помогут остаться на плаву части предприятий. Например, авиа- и автомобильным перевозкам, организации досуга, туризму, гостиничному бизнесу, общепиту, дополнительному образованию, организации выставок и конференций, бытовому ремонту, салонам красоты. Правда, как всегда, есть «но». Я считаю, в данной ситуации пострадали все, а не только эти отрасли. И денег этих очень мало. Да, их, может быть, хватит на 2-3 месяца оплатить вот отдельным предприятиям, организациям заработную плату сотрудникам. По МРОТ или чуть больше МРОТ, может быть. Сегодня закрыты буквально все предприятия розничной торговли. Именно промышленная группа товаров очень страдает. Ни ювелирные, ни обувные, ни швейные магазины. Никто не вошел в этот перечень наиболее пострадавших. Но их так много по нашей стране, по республике, в городе в нашем. Единственным выходом, как считает Марина Канева, станет возвращение к работе. Пока же торгово-промышленная палата Коми поможет оформить заключение по форс-мажорным обстоятельствам, что, к примеру, станет поводом для рассрочки арендных платежей. Все вопросы вы можете задать по российскому телефону горячей линии 8 800 201 34 30. Помимо этого, торгово-промышленная палата Ухты написала обращение к мэру города с просьбой ввести отдельные муниципальные меры поддержки малого и среднего предпринимательства. Среди них арендные каникулы за пользование муниципальными землями и имуществом, перенос на полгода уплаты муниципальных налогов, увеличение бюджетных средств на поддержку предпринимателей Ухты. Вчера в 17 часов вечера из московской лаборатории пришел итоговый тест женщины с подозрением на коронавирус. Оправдались худшие ожидания, анализ дал положительный результат. Больная находится в боксе инфекционного отделения Ухтинской городской больницы. В боксах также находится еще 6 человек. У них пока нет даже первичного теста на коронавирус. Это, как мы с вами говорили, одна больная и трое, которые под подозрением, это выписаны из КРБ. Одна это у нас контактная, которая лежала в больнице, это 5, и еще 2 у нас. Один пациент прилетел с Израиля, второй пациент это ехали в поезде женщина, которая ехала в Воркуту, которая была в контакте с больным коронавирусом. На сегодняшний день больная коронавирусом 73 лет чувствует себя удовлетворительно. Ни к кислородному концентратору, ни тем более к аппарату ИВЛ подключения не требуется. Что касается аппаратов искусственной вентиляции легких, да, на сегодняшний день Ухта испытывает их дефицит. Ранее озвученные цифры оказались не до конца объективными. Как оказалось, при осложнении коронавируса подходят не все аппараты. Их у нас сегодня 3. По количеству коек, которые у нас сегодня есть, 104 койки, по нормативу 70% этих коек должно быть обеспечено кислородом.
70% коек должно быть обеспечено кислородом. 104 минус 70, у нас остается 70 коек, у нас должно быть обеспечено 70%, это 70 коек. Из этих 70 ровно половина должна быть обеспечена ИВЛ. То есть их у нас должно быть в городе 35 ИВЛ. Магомед Османов отметил, временно исполняющий обязанности главы Коми обнародовал, что в Коми уже заказали порядка 70 аппаратов ИВЛ. С учетом того, что эта аппаратура, скорее всего, будет распределена по региону, часть, возможно, будет транспортирована в Ухту. Но пока необходимости в аппаратах ИВЛ в Ухте нет. Мэр в очередной раз просит всех соблюдать меры безопасности. Также на брифинге озвучено, что оперативный штаб в связи с подтверждением в городе первого случая заражения может принять решение ужесточить меры, введенные в городе для предотвращения распространения заболевания. Мэр Ухты 10 апреля уже традиционно встретился с журналистами. По словам градоначальника, за прошедшие сутки особых изменений в стенах инфекционного отделения Ухтинской больницы не произошло. Но появился еще один человек с подозрением на коронавирус. COVID-19 могут выявить и у члена семьи нулевого пациента. В отдельных боксах у нас вчера добавился еще один человек. Это как раз член семьи вот этого заболевшего, который у нас сегодня является. Это член семьи. Ну и повторно еще раз говорю, и сегодня мы также будем обрабатывать и подъезд этого дома, где этот человек проживал. То есть состав семьи этого человека заболевшего было 3. 2 уже у нас в больнице, 3 пока еще дома, потому что нет никаких признаков ни ОРВИ, ни пневмонии, ничего. В инфекционном отделении теперь лежит 30 человек, включая тех, кто в боксах. Отделение не забито больными, тех, кто там находится, перевели из первой терапии. Пока общемуниципального карантина нет, но проверять въезжающих будут. Вчера этот вопрос обсуждался мной с начальником ОМВД. Он с этим вопросом выходил на республику. На сегодняшний день ситуация такова, что да, будет там стоять машина ГАИ, будет она выборочно проверять, но машина там будет, она будет останавливать проезжающих выборочно для проверки документов, в том числе для выяснения, с какой целью город, с какой целью они выехали или не выехали, это все-таки нарушение режима самоизоляции. Также Магомед Османов напомнил, что в муниципалитете трудятся волонтеры. Они готовы помогать, в том числе и жителям поселков, в которых нет аптек. В каждом поселке у нас есть связь мобильная, телефоны они знают, они были официально размещены на официальном сайте администрации. У этих служб и поликлиники, городской поликлиники, это и управление по соцвопросам, там телефоны есть, доставка продуктов тем людям, которые находятся на самоизоляции, доставка лекарств, независимо от того, что больные они, пожилые или кто, это все будет производиться. Из важного, пока не до конца ясна ситуация в лаборатории, будет ли она и когда, зависит от решений специалистов, инспектировавших на этой неделе помещение для лаборатории в туберкулезном диспансере на Оплеснина. Также ждем, когда в Коми пришлют 70 аппаратов ИВЛ. Из положительного, временно исполняющий обязанности главы пообещал, что тем, кто ждет официального диагноза, закупят и пришлют медикаменты для интенсивной терапии. В случае подтвержденного COVID-19 они облегчат течение болезни. Также мэр Ухты планирует продолжать ежедневные брифинги с журналистами с понедельника. «Не выходи из комнаты, не совершай ошибку», написал Бродский еще в 1970 году. Сегодня стих, пусть и изменив свой первоначальный контекст, стал очень на злобу дня. Россия объявила о коронавирусных каникулах для своих граждан еще 2 недели назад. Сначала оставаться дома предлагали 7 дней, после целый месяц. Вопросов к этой мере много, но те, кто реально сократили контакты и оказались заперты дома, испытывают не самые радужные эмоции. Для многих страх заболеть перекрыл все прочие мысли. Люди стали испытывать тревогу за себя, за своих близких и друзей. Как отмечают специалисты, у тревоги есть не только негативные, но и положительные задачи. У тревоги есть хорошая и важная задача – стимулировать человека к действию. Тревога, связанная с опасностью для жизни, эпидемией или неопределенностью будущего, является нормой. Если тревога не отпускает, непонятно откуда ждать беды, это признак сбоев в организме или сигнал от ствола мозга спасать жизнь.
Причины продолжающейся тревожности. Сильный, сиюминутный стресс, с которым организм не смог адекватно справиться. В связи с этим происходит обезвоживание организма, нехватка витаминов и минералов, происходит перенапряжение мышц и, как следствие, бессонница. Бороться с этим помогут простые упражнения на расслабление, в том числе глазных мышц. Также ухтинский психолог отмечает, что лучше оградить себя и семью от информационного шума. Да, почти все новости сейчас свелись к теме коронавируса, но главная причина – тот факт, что это попросту самый главный инфоповод. Не надо штудировать кучу статей, если вы тревожны. Но среди сидящих на домашней самоизоляции есть не только люди тревожные. Тем, кто привык проводить вечера в компании друзей, ужинать в кафе и тренироваться 3 раза в неделю в фитнес-центре, тоже нелегко. Хвала интернету. Фитнес-тренеры проводят занятия онлайн. Также они напоминают, самоизоляция не повод провести месяц на диване. Всегда необходимо помнить, что наша жизнь – это единственное, что принадлежит нам на 100%. Безусловно, сейчас времена непростые, но все-таки наше тело – это самая ценная собственность. Здоровье тела – это последнее, на что стоит забивать. Понимаете, просто если нет здоровья, то все остальное вообще не имеет значения. И могут ли онлайн-тренировки заменить очные тренировки? Конечно же нет, честно я вам скажу и откровенно. Но если выбирать между ничем и онлайн-тренировками, то онлайн явно лучший вариант и более лучший выход, чем вообще ничего не делать. Кстати, в интернет перебрались и так называемые бьюти-мастера. Уроков по самомассажу лица и курсов макияжа в прямом эфире в изобилии. Из-за кризиса этих отраслей многие по очень демократичным ценам. Так убьете сразу 2 зайцев. Обучитесь чему-то новому и поддержите специалиста, оказавшегося фактически без работы. Как говорится, плюсик в карму. Если все вышеперечисленное вам не интересно, могу поделиться своим списком дел, который бы понадобился мне, если бы меня отпустили на самоизоляцию. Капитальное мытье окон, а также холодильника и прочих кухонных помощников, ревизия в аптечке. Поверьте, там вы найдете многое с истекшим сроком годности, чему уже давно пора в мусорку. Ну и замена сезонного гардероба. Посмотрите внимательно, и в квартире можно найти занятия на целый месяц. В самом деле, пандемия не вечная, а лето не за горами.